вот настоящий китайский товар. Не европейский. Нормальный? Ты же на выставке смотрел, офигевал от них тоже что? Смотри, ну что вот такого? Стоит 3 копейки. Надо тестить. Кран как кран. Ты коллектор-то посмотри какой. Лучше, чем VR какой-нибудь. Интим. Или что? Я таких даже в руках не держал. Это тоже, что ли, выходит? Ты даже такие в руках не держал, что ли? Ты посмотри, тут все как бы хорошо крутится, работает. Прям. Посмотри, как на давление он себя поведет. На рабочей системе. Что, кого давай поставим? Ну, Джили Тугел вы видели? Джили Тугел. Джилити Дугел это нифига не стоит, как китайский коллектор. Ну вот, нормальная тема, короче.